В мире, который никогда не перестает кричать, самый опасный человек в комнате – это тот, кто слушает. Оглянись вокруг. Все говорят, все объясняют, все умоляют о подтверждении своей значимости. Они транслируют каждый свой шаг, каждый план, каждую слабость. Но ты сделаешь кое-что другое. Ты шагнешь в пустоту. За молчанием скрывается темная психология. Оно создает вакуум, а человеческая природа не терпит пустоты. Когда ты молчишь, люди начинают нервничать. Их разум мчится, пытаясь заполнить пробелы. Они проецируют на тебя свои страхи. Они предполагают, что ты знаешь то, чего не знают они. И в этот момент неопределенности ты владеешь ими. Тишина – это не пустота. Тишина – это оружие. И сегодня я научу тебя 7 законов темной тишины. Если ты овладеешь ими, тебе больше никогда не придется повышать голос. 7 законов. Закон номер 1. Сила неизвестного. Доступность порождает неуважение. Чем больше люди знают о тебе, тем меньше они тебя уважают. Ты становишься предсказуемым. Предсказуемый человек – легкая мишень, но молчаливый человек – он призрак. Перестань рассказывать людям о своем следующем шаге, перестань публиковать свои планы в соцсетях, перестань искать одобрения своим целям. Когда ты работаешь в тени, твои результаты поразят их, как удар молнии. Пусть они критикуют твое молчание, пусть думают, что ты терпишь неудачу, а потом, когда ты наконец раскроешь карты, это будет шах и мат. Закон номер 2. Наблюдение вместо реакции. Слабые мужчины реагируют, сильные мужчины наблюдают. Когда кто-то оскорбляет тебя, бросает вызов или пытается спровоцировать, они ищут реакции. Они хотят утащить тебя на свой уровень эмоционального хаоса. Не давай им этого. Примени против них стоическую паузу. Посмотри им в глаза. Ничего не говори. Удерживай взгляд на 3 секунды дольше, чем нужно. В этой тишине их уверенность рухнет. Они начнут сомневаться в себе. Твое молчание кричит о том, что их мнение для тебя абсолютно ничего не значит. Это и есть истинное доминирование. Закон номер 3. Контроль информации. Информация – это валюта. В любых переговорах, в любых отношениях, тот, кто говорит больше всех, теряет больше всего власти. Когда ты говоришь, ты раскрываешь свои карты, ты показываешь, чего хочешь, чего боишься и что тебе нужно. Научись задавать вопросы, а затем заткнись. Позволь им заполнить тишину. Они выболтают свои секреты, свои комплексы и рычаги давления. Собирай эту информацию, копи ее и используй, когда придет время. Будь черной дырой для информации, но сам не излучай света. Закон номер 4. Фактор ухода. Высшая форма тишины – это отсутствие. Ты должен быть готов уйти от любой сделки, из любого стола или от любого человека, который тебя не уважает. Большинство мужчин до смерти боятся потерять. Они умоляют, спорят, пытаются все исправить. Мышление Сигмы иное. Если условия не подходят, ты не споришь, ты просто исчезаешь. Когда ты забираешь свое внимание, ты повышаешь свою ценность. Дефицит рождает спрос. Если ты всегда доступен, ты дешевка. Если твое присутствие редкость, это роскошь. Будь готов исчезнуть. Закон номер 5. Эмоциональная стойкость.
Тишина требует железной дисциплины. Легко кричать, когда ты зол. Легко хвастаться, когда ты успешен. Требуется мастерство, чтобы сохранять каменное лицо и в победе, и в поражении. Речь идет о сохранении энергии. Слова сжигают энергию. Эмоции сжигают энергию. Тишина ее сохраняет. Пока твои враги истощают себя драмой и шумом, ты точишь свой клинок. Ты сосредоточен, ты холоден, ты готов. Закон номер 6. Запугивание через таинственность. Ты замечал, что босс, лидер, дон говорит меньше всех? Он шепчет, и все наклоняются, чтобы услышать. Он делает жест, и все исполняется. Шум – это признак слабости. Это признак маленькой собачки, лавкающей на угрозу. Лев не лает, лев наблюдает. Культивируй ауру таинственности. Одевайся хорошо, но не кричаще. Двигайся с целью, но не спеши. Говори только тогда, когда твои слова лучше, чем тишина. Стань загадкой, которую люди хотят разгадать, но боятся тронуть. Если ты готов обуздать свой разум, жми кнопку лайка. Это скажет алгоритму, что ты входишь в тот самый 1%. Подписывайся на Iron Psyche. Мы говорим не часто, но когда говорим, мы меняем жизни. Конец связи.